А почему, когда птицы садятся на провода, их не бьет током? А почему их должно бить? Они же касаются проводов. Так они же земли не касаются. Для того, чтобы током ударило, цепь должна быть замкнута. Если ты просто, находясь в воздухе, коснешься провода, вот то, как вот недавно мы обсуждали, как чуваки на вертолетах подлетают и чинят там линии электропередач. Они кидают крюк на этот высоковольтный кабель, который висит в воздухе. И они уравнивают потенциалы. Они становятся точно так же под тем же напряжением, под которым линия. Главное в этот момент не коснуться чего-нибудь и не заземлиться. Вот тогда уже пойдет ток электрический, цепь замкнется. А птичка сидит, цепь не замкнута.